ребята, я сегодня буду рассказывать о своей кошке, о своей породистой кошке. Вот она, ее зовут Пирожуля. Мы купили ее 2017 года. Она породы прямоухая. Она очень упрямчатая и очень злая сейчас на меня, потому что возле меня сидит мама, и она кушает, и Пирожуля хочет скушать то же самое, что и мама кушает. Это очень неважно. Она очень добрая, милая и очень игривая. Давайте сделаем такое... Напишите в комментариях, как звали прошлую мою кошку. Читайте по губам. Итак, а мы продолжаем. Моя кошка ушла, потому что она не хочет, чтобы ее снимали. И она пошла на кухню. Это был маленький обзор от меня и от моей кошки. Но тут не только обзор будет. Тут будет мистика. Сейчас где-то 2 часа ночи. Нет, сейчас не 2 часа ночи, я пошутила. Сейчас 9 часов ночи. Но мы-то с вами дождемся, пока будет 2 часа ночи. Итак, ждем. Итак, ребята, прошло где-то пару часов. И я очень хочу спать. Уже реально 2 часа ночи. И я буду рассказывать о своих страхах. Итак, первый страх? Когда я... Так, началось. Или давайте я буду рассказывать страшные истории. Дайте мне стул. Итак, первая история. У нас возле площадки, у нас через дорогу площадка, есть заброшка. Говорили, что там раньше была психушка, но никто не верил. И когда-то летом, сейчас зима, не спрашивайте, когда-то летом мы гуляли, играли в мяч. Потом одна из нас, девочка, ее звали Аня, она увидела что-то белое в той заброшке. Мы очень испугались и убежали на 2 часа. Потом нам стало интересно, что же это было. Мы вернулись, встретились вместе на той площадке и смотрели в окно заброшки. И что же мы там увидели? Спросите вы. Мы увидели там окровавленный нож. Мы даже сфоткали этот нож. Не звоняйте, фотку я не могу показать. И вот, когда мы увидели окровавленный нож, мы позвали родителей. Но родители сказали, что вам показалось. Это была палка, простая палка с кетчупом. Как туда попал кетчуп? Нам уже казалось, что это все ерунда. Мама, блин. Мы гуляли, и наступило где-то 9 часов. И тогда никто не верил, что мы там видели. Но потом, когда мы в 9 часов были, то тогда что-то там обратно белое появилось. И мы уже испугались, и потом я пошла домой, но по дороге мне казалось, что это белое за мной следит. Но потом это был простой человек в белом. И все, я... Мама, блин, я обзор делала. Ну подожди. Я у тебя видео снимаю, не мешай мне.
Итак, я уже досняла свой видос, но можно мешать. Итак, это был обзор на кошку, страшная история. Кстати, это все было в реальности. И всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.